Всем здравствуйте, раннее утречко. Ну как раннее, солнце-то уже даже зашло. Лисичка мышь ловила. А мы в разведку. Так, ладно, с лисой заканчиваем. У нас тут козлики тявкают. Вот такая у меня местность сегодня. Больше вот такой заросшего всего. И никого не вижу. Кажется, я опоздал. Ветер чуть-чуть все-таки дует. Совсем чуть-чуть. И то он почти от меня, наверное, боком. Думал, я встречу, может быть, лося, но не знаю. Пойду еще. Часика три, наверное, у меня тут пути по моему плану. Может, кого и увижу. Козочка. Вот, заметил козлика с рожками. Рожки так небольшие, но поближе посмотреть интереснее, если получится. Сейчас попробую подойти. Метров 100 с копейками до него. В общем, этот козлик вот ходит. Вот еще козлик. Еще козлик. Три козлика. Разошлись мирно они. Нифига из веток сейчас будет.
заметил. Не видно, на меня ровно смотрит или нет. Услышал. Один где-то здесь, а третий вот, наверное. Третий там сам по себе ходит. Все, в общем, разбежались все в разные стороны. Этот обратно, те два по ходу движения мне. Вот как-то вот так вот тут. Вот так вот. В общем, тот козел сзади, тут идет другой. Но ветер от меня дует. Походу меня почуял. А этот
целенаправленно, короче, в мою сторону шел, пока я на того пищал. Все, с этим все понятно. А тот вот эту полянку переходит. Или перешел уже, мне его не видно. Перешел уже, наверное. Вот такие дела. Коза, получается, бегает за ней. Козел молодой. Как дураки гоняют. Вот сейчас тут вот проскочат. Вот такие дела. Обратно перескочили. Эх, обратно перескочили сейчас поляну. Ah!
Ладно. Нету никого. Кошлик вроде рогатый стоит, не пойму. Повисшее. Там, видимо, еще один кослик есть. Молодой кослик. Знаю, короче, что ему не понравилось, ветер дует вот так вот, вот. Пищать я не пищал, шел он сам по себе, как вот этот молодой козлик прошел,
Я даже не шевелюсь, а сидел. Или по лесу. Крутнул, он меня почуял. Но вот мне прям в лицо сейчас дует. Это не должно быть. Что непонятно, что ему не понравилось этому лесоухому. Вот так вот. Ох, тут травы зато сколько в лесу в молодом. Ворону кушать и кушать. Вот и сам виновник торжества. Вот так вот тут.